То есть мне не надо в 3 часа ночи приехать и ждать тут автобус, приедет он, не приедет, отправится он или не отправится. И, то есть вот вы сделаете это все за меня, правильно я понимаю? Ну, мы можем это сделать, да. Это, конечно, твой выбор. Ты можешь, конечно, дать искать водителя, с ним договариваться, брать у него телефон. Он может дать, он может не дать, потом его отслеживать. Мы как бы берем на себя полную ответственность, полную финансовую ответственность за, за посылку. То есть, если, допустим, мы э, спрашиваем на оценочную стоимость, выдаем чек, выдаем накладную, э, все моменты эти мы делаем, и посылка едет под нашим полным присмотром. Мы сообщаем уже получателю все данные. То есть, фотографию самой посылки присылаем, фотографию автобуса, который везет номер телефона водителя, локацию ориентировочное время прибытия. То есть, как бы человек уже, допустим, сегодня мы отправили ее прямым рейсом, человек знает, что завтра он ее встречает, например, в Кёльне, или в Дюссельдорфе, или в Нюрнберге, или в, в любом другом городе в Германии, Польши, Чехии. То есть так это работает. Отлично, это очень прикольно. Не скучный крем рекомендуют. Пробуйте, отправляйте посылочки, Не тратьте свое время за эти деньги. Лучше тратьте деньги, чем время. Лучше тратьте деньги, чем время.